Всем привет, с вами Иван, и вы на канале Время Сокола. Сегодня я вам расскажу 5 интересных фактов о хищных птицах. Первый факт. Хищные птицы появились на Земле около 75-30 миллионов лет назад, развившись из птиц, похожих на кур. Основной их особенностью является наличие двух особых областей в каждом глазу, наподобие чувствительного пятна на сетчатке. Человек имеет только одну такую зону в каждом глазу, а вот обоняние у них очень слабое, за исключением кондоров. Дневные хищные птицы делятся на 3 отряда: истребиные, скопиные и соколиные. Второй факт. Хищные птицы имеют самое острое зрение среди всех животных. По последним тестам они способны распознавать цель размером в монету 10 копеек на расстоянии 2 километров. То есть, если положить 2 куска мяса на расстоянии 2 километра от хищной птицы, и один из них будет искусственный, птица сможет распознать подделку и полетит к настоящему куску мяса. Хищные птицы обладают зрением в 9 раз более острым, чем человеческое. Для защиты такого острого зрения служат ярко выраженные надбровные дуги, защищающие глаза от ветра и воды во время быстрого полета. Третий факт. Некоторые хищные птицы умеют использовать разные приспособления, указывающие на их довольно высокий уровень интеллекта. Например, египетский стервятник использует камни, чтобы разбить скорлупу страусиного яйца, а орел используют камни для нахождения и запугивания жертвы, сбрасывая их сверху и наблюдая, как наземная добыча высовывается из нор. Четвертый факт. У хищных птиц самки значительно больше и сильнее самцов, но при этом самцы остаются хорошими кормильцами. Были зафиксированы случаи, как в природе, так и в домашнем содержании, когда самки съедали самцов из-за отсутствия корма. Просто потому, что они были голодны. Такое поведение чаще замечается в отряде истребиных. У них очень ярко выражен каннибализм. Пятый факт. Продолжительность жизни у хищных птиц в среднем около 20 лет. В условиях в неволе продолжительность жизни возрастает в зависимости от качества содержания. Поэтому каждый человек, который занимается содержанием и лечением хищных птиц, делает огромный вклад в сохранение популяции хищных птиц и традиций России. Таких людей называют сокольниками или орнитологами. Между прочим, соколиная охота признана нематериальным культурным наследием России, тем самым давая большой толчок в развитие соколиной охоты. А на этом все. Спасибо за просмотр. Не забудьте оценить это видео и подписаться, чтобы не пропустить следующие выпуски. Всем пока, всем добра.